Wiki. So. Ну вот и все, приключения продолжаются. Приплыли. Крутое ощущение. Посмотрим, что будет дальше. Oh yeah. Very big. Yep. Ой. Ну вот, мы прибыли. Доехали быстро, классно. Здесь еще ничего не посмотрели. В целом, очень круто. Мне все нравится. Вот столько здесь вкусностей, это только начало. Дальше больше. Просто офигеть, какой огромный корабль. Я в шоке. Правда, не знаю, куда можно ходить.
Лифт. Еще нет такой движухи, потому что еще день, и еще только все загружаются, и еще корабль загружают, еще все заселяются, еще все люди не приехали. На корабле будет чуть больше 3000 человек. В общем, с 6 часов вечера начнется вообще вся движуха. Сейчас 5:30. Через полчаса начнется вся движуха, везде все будет открыто. Ну вот и все. Наш корабль отправляется. Прикольная движуха такая. Ну вот, посмотрите. Мы разворачиваемся. Я надеюсь, всем видно. Но это очень круто, на самом деле, видеть такое. Это происходит здесь и сейчас. Со мной такое впервые. И я надеюсь, что еще повторится. Ощущения крутые. Только посмотрите на это. Скоро ведь не будет видно берегов. Довольно-таки быстро плывет, кстати.
чувствуется, знаете, как прям корабль наваливает, как будто прям на педаль газа нажимают. Прям неплохо так уже едем, плывем, не знаю, как правильно, едем, наверное. Ходим. Это нереально просто. Я с двух камер сегодня. Смотрите, понаблюдайте. Как же это круто. Идешь как будто на месте, на самом деле.